Очень тяжело было играть против Игуаина с Наполи, в игре с Наполи, потому что действительно такое обилие моментов, которые он создавал, и так как он, ну, у меня тоже как бы на тот момент, наверное, был очень удачный, успешный период карьеры, и вот так вот получилось, я не пропустил, но вот очень сложно, потому что он настолько настырный. Так как я вратарь, наверное, все мои кумиры были вратари, поэтому с вратарями в одной команде сложно сыграть. А если брать футболистов? Ну не знаю, наверное, с Рональдиньо хотелось бы попробовать. Месси, возможно. Мне очень сложно в этом плане говорить, потому что я видел вживую, как играет Месси, когда мы обыграли Барселону с Малогой 2-0. Наверное, до 22, до 23 лет у меня была любимая команда «Валенсия». Я, да, я очень сильно за нее болел, переживал, и они чемпионаты выиграли, и два раза проиграли в финале Лиги чемпионов, тоже переживал за них. Сейчас такого нету. Я не знаю, даже ну, не могу выделить, потому что я сам уже добился какого-то своего, да, уровня. И... Особо честно не засматриваюсь на какие-то другие команды. Больше смотрю на свою команду, в которой я играю, и больше смотрю на свою игру. Очень много разного говорят про Мауринию. Очень много разного. Почему? Потому что э -э, о нем, как ни о ком другом, говорят. Э -э, 50 на 50, наверное, как негативное, так и позитивное. Поэтому было бы действительно интересно поучаствовать в тренировочном процессе именно с этим тренером, так как ну, хотелось бы на собственной шкуре ощутить, какой он действительно в жизни как человек, не только на тренировочном и футбольном поле, а и в жизни. Потому что, как вы знаете, многие, большинство тренеров в первую очередь, это психологи и люди, которые в первую очередь помогают тебе в жизни. Наверное, Сантьяго Канисареса, потому что это был мой кумир и детства, как вратарь. И вот просто посидеть, пообщаться с ним. Э, тем более, я уже довольно-таки неплохо знаю испанский язык. В первую очередь нужно, я считаю, нужно вести правильный, правильный образ жизни. Мир на месте не стоит, эволюционирует постоянно, все развивается. Очень много соблазнов в нашей жизни, очень много абсолютно разных. И в этой жизни, особенно подросткам, вот 16-летним, 18-летним ребятам, э, нужно найти себя и нужно не не склоняться к плохому, у него все в жизни будет, то, чего он захочет. А в 16-17-18 летнем возрасте нужно оставаться молодым, здоровым, разумным, парнем, который хочет поставить себе цель и двигаться к этой цели в правильном направлении. Роль моего папы и роль моей мамы, я вам больше скажу, Царство Небесное, моей бабушки и дедушки, это тоже э, мои близкие, которые водили меня на тренировки, которые... Э, помогали мне добираться и все остальное. Конечно же, отец был в прошлом футболистом, и он тоже после каждой тренировки, после каждой игры рассказывал, подсказывал, объяснял мне, что хорошо, что плохо, как нужно лучше себя вести и все остальное. Безусловно, роль отца очень сильно повлияла на то, что я сейчас стал профессиональным футболистом. Но опять же, я очень благодарен отцу за то, что он во многих ситуациях, знаете, это правильно, я считаю. Он мог там, у него, опять же, он играл там и с Блохином, Заваровым, Демьяненко и со всеми. И у него много друзей, и он мог тоже, опять же, там пойти попросить за меня, там, как отец за сына, там, возьмите и все остальное. Нет, он во многих случаях мне говорил, пока ты сам чего-то не добьешься, ты должен добиться чего-то сам. Не просто придет папа, заплатит деньги или попросит как по-дружески, а именно сам должен чего-то в жизни добиться. И только тогда ты поймешь, можешь ты вырасти и добиться чего-то большего, или ты останешься на том же уровне.